У п'ятій ранку, 21 жовтня, на територію садових ділянок мікрорайону Артему влетіла автівка, зачепивши дерево та стовп. І полетівши з десяток метрів, вона зупинилась у городі. Обірвані дроти, завалені стовпи, покручене авто та зламане дерево. Така картина відкрилась сторожу садового товариства. Водій та пасажир авто знаходились у нетверезому стані. Ступінь сп'яніння була висока. Мабуть, тому вони не одразу зрозуміли, що трапилось. Очевидці кажуть, ймовірно, це були бійці якогось батальйону. На мой заданный вопрос представиться и объяснить, что это за ситуация и вообще, что это за люди, они представиться, ну, не захотели, я так думаю. Показали просто свои нашивки на, на рукаве. То, что они представители власти и не надо не ни, ни вызывать ни милицию, ни, им никакой помощи не надо, ничего. А что за нашивки были? Нашивка круглая, оно было темно. Просто он мне показал нашивку на рукаве своей. Представитель, да, представитель какого-то, я думаю, что батальона там или так, что-то здесь вот какие у нас сейчас на Украине есть. Пока я звонил председателю нашему и пока вызвали тоже представители власти 02, они скрылись. Этот автомобиль оказывается, был конфискован где-то на нашем предприятии в Славянском. І люди спокійно зняли номера з цієї машини і займалися своїми своїми ділами служебними, так сказати. До якого з батальйонів належали ці бійці, невідомо. Один з них звертався за медичною допомогою. Про те, де він знаходиться наразі, невідомо. З якого батальйона, хто батальйону. Я обійшов всі. инстанции Славянска, и никто мне конкретно не сказал, а кто же это есть, кому предъявить претензии, или кто может оказать помощь пенсионерам в установке столбов и освещения. Мало того, что доблестная милиция приехала через час после того, как сообщили, и в итоге они ушли, и не определить практически некого. Мы знаем, что батальон, батальон и клечка еще раз повторяю, борода. Был я на САТО, где стоит этот батальон, прошла информация, что он может там находиться, что его скрывают. Но там батальон Сич, говорит, нет, батальон вроде бы как Киев-2, он уехал два дня назад, а здесь там осталось несколько человек. Но на сегодняшний день мы не знаем кто. Ни следствие не может его допросить официально. Мы не можем с ним связаться, чтобы как-то оказать помощь нам. Ни одни, не военные, ни батальоны, ни регулярная армия, никто ничего. Какое-то безвластие, непонятная обстановка, кто кому подчиняется, кто у власти, где. Не знаю. Біля 300 будинків залишились без світла. На території постійно проживають близько 30 людей. Більшість з них пенсіонери, які отримують трохи більше тисячі гривень. На відновлення потрібно більш ніж 7 тисяч. Тому відновлення власними зусиллями вельми проблематично. Це, прокиньте. Вот не летіла машина. Вон, де скат лежить, Она скат лежить старий. Вон, так. Эта машина взлетела на висоту. с уровня канавы, это где-то метра на три или на четыре, чтобы врезаться в стол полтора метра с лету. Я не знаю, как и доживать, и выживать в этом мире придется.